5 английских слов с примерами и переводами. Holler – кричать, крикнуть. She hollered stop just before the collision. Она крикнула «стой» прямо перед столкновением. Crumble – крошиться, разрушаться. It can crumble so easily. Оно может крошиться так легко. Или оно может рушиться так легко, в зависимости от контекста. Precarious – опасный, сомнительный, ненадежный. The route is precarious. Маршрут – опасный. Или путь – сомнительный. Impassable – непроходимый, непреодолимый. The mountains are impassable. Горы непроходимы. Twitchy – нервный, дерганный, дергающийся. He looks all nervous and twitchy. Он весь нервный и дергающийся, или дерганный. Или он выглядит нервным и дерганым. И теперь переведем с русского на английский. Кричать, крикнуть. Holler. Крошиться, разрушаться. Crumble. Опасный, сомнительный, ненадежный. Precarious. Непроходимый, непреодолимый. Impassable. Нервный, дерганный, дергающийся. Twitchy. Если это видео было полезным, поставьте лайк и подпишитесь на канал.